Состояние дорожной сети Пинска вызывает обеспокоенность не только у водителей, но и у коммунальных служб. На ухудшение состояния проезжей части повлияла сложная зима. И как только сошел снег, коммунальщики приступили к ямочному ремонту. О масштабах дорожного ремонта вы узнаете из нашего следующего сюжета. Городские магистрали после зимы выходят со своими традиционными проблемами. В зависимости от погодных условий отличаются только их масштабы. Эта зима была сложной не только для людей. Мы уже отвыкли от таких морозов и обильного снега. Большое число циклов оттаивания-замораживания очень плохо сказывается на асфальтобетонном покрытии. При оттаивании асфальт становится влажным, а при замораживании тут же приходит в негодность. Очень резко образуются глубокие ямы. Это обусловлено, конечно, еще и тем, что покрытие довольно старое. Замена производилась давно. Поэтому в связи с тем, что битум имеет свойство стареть, происходит именно вот такое разрушение. На сегодня самым проблемным местом стала улица Брестская. Тот ее участок, где еще не производили капитальный ремонт. Здесь, по словам специалистов, кроме повышенной ямочности, проблема еще и в том, что идет разрушение не только верхнего, но и нижнего слоя. Мы видим такие глубокие ямы. Так как асфальтобетонное покрытие не защемлено бордюрным камнем, то идет обламывание к обочине. И там такие серьезные критические ямы, причем они заполненные водой, и их не всегда видно. Вот, поэтому мы стараемся такие места очень быстро выставлять заборчики, обгораживать, чтобы люди, объезжая какое-либо препятствие, не попали в эту яму. После зимы в части проблем с разрушением асфальтобетонного покрытия проявил себя проспект Желтовского, которому тоже требуется либо замена дорожного покрытия, либо какая-то поверхностная обработка. Проблемным местом на карте автодорог Пинска стала и часть улицы Достоевского. Список этот можно продолжать, а потому как только сошел снег, коммунальные службы принялись за ямочный ремонт. И уже на протяжении 3 недель 2 бригады рабочих посменно с утра до вечера по 12 часов латают ямы на дорогах Пинска. Для этого в связи с интенсивностью людей для работы набирали специально. На данный момент производится ямочный ремонт 2 установками ПМ-107. Они предназначены для разогрева асфальтобетона, то есть для регенерации асфальтобетона. Работы производятся каждый день с учетом выходных в двусменном режиме. Работает еще одно звено по подсыпке критической ямочности инертными материалами. То есть, это временный фактор, но тем не менее для безопасности дорожного движения. Сроки мы себе ставим критическую ямочность убрать в течение месяца. Самые большие ямы аварийные мы устраняем по мере их появления. Либо это методом подсыпки, либо это устраняется литыми смесями. В прошлом году больше внимания было уделено тротуарам. Было восстановлено порядка 14 тысяч квадратных метров покрытия. Работа по ним в этом году тоже продолжится. Кроме этого, в городе есть участки, на которых полностью будет производиться замена верхнего слоя. Работы также будут производиться с применением установки «Тайфун». Планируется выполнить объем в 5 раз превышающий прошлогодний. Запланировано выполнить порядка 4,5 тысяч квадратных метров текущего ямочного ремонта, а также грейдирование улиц.